властелин подземелья Эштерик, жили в горах люди, и решили они построить башню. Трижды землю поили молоком, трижды срывали грунт, и только когда земля отказалась пить, положили первые камни. 8 огромных глыб, образующих углы волн. И был каждый камень ценой равен быку, а весом 8 быкам. Их принесли с вершины горы, взявшей из-под глубокого льда. Каждый камень везли 12 быков, ломая копыта от напряжения. Каждый камень тесали 12 дней 4 камнетеса, и стальные тесла крошились, будто сделанные из липы. 20 тесен каждый камнетес сломал о ребра камней, и камни стали равны, как стекло, и приняли нужный вид. Тогда 4, как горы седых старца, осмотрели и ощупали их. И каждый сказал: теперь хороши, ни порока, ни трещины нет. И каждый сказал: вол будет крепка, как наши горы крепки, и будет стоять во веки веков, как мир во веки стоит. И каждый сказал: мы землю здесь поили густым молоком, а камни эти, чтоб были крепки, напоим горячей кровью, пусть свяжет кровь 4 угла, как род наш кровью связан, и этой связи не сокрушат ни смерть, ни вечное время. Построили люди башню и назвали ее башней согласия. Деды их добыли священную птицу счастья, которая стала беречь мир и покой этого края. Совершай недозволенное. Других не заставляй гневаться на тебя. Кто посмел помешать мне
Кто я? Я Еша! Я та, которая пугает детей ночи! Я та, которой боятся жители твоего аула! Но я тебя не боюсь! Прочь! Прочь, народы! Прочь! Прочь! Ты отрезал мне ухо! Там кто-то убил тебя! Спасибо тебе. Тут был богатырь, что спас меня. Не меня благодари, а птицу счастья, что находится в нашем ауле. Не страшен нам никто, пока она охраняет покой нашего народа. Постой! Кто ты? Кто твой отец? И есть ли у тебя братья? Сирота я. Добрые люди меня приютили. Тогда я буду оберегать тебя от бед и несчастья. Как говорят старики, не разбивай сердце девушки, не имеющей брата, не обижай девушку, не имеющую матери. Правду говорят, что мужественный человек жалостный, а трусливый человек жестокий. Ты мужественный и достойный человек, друг. Спасибо тебе. О, великий Лампов! Это ты, Еша? Ага. Ну, где та девушка, которую ты обещала мне привезти? Зазнался твой народ! Совсем страх потерял! Уже и тронуть-то никого нельзя! До того дошло, что на саму Ешу напали! Он на тебя напал. Да этот забияка Турпов! Посмотри, посмотри, сколько синяков наставил! Еще ухо отрезал! Ухо? Ага! Ты что, мой господин, твоему верному слуге отрезали ухо, а ты ха-ха-ха! Для тебя же хотела эту девушку сюда в пещеру привести. Надо наказать тебе этих людишек. Это не пристало нам жаловаться на каких-то там людишек. Какой-то человечишка. А вот сейчас на меня напал, а потом может и на тебя руку
наказать. Сжечь весь аул! Нет, уважаемый! Нет! Затопить всю равнину горным потоком! Нет! А как же? Есть у них башни согласия, птица счастья. Поет она песни, от которых стада тучнеют, и земля плодоносит. Но стоит приблизиться врагу, как она тут же поднимает шум о грозящей беде. Надо у них эту птицу счастья похитить. И тогда мы сможем отомстить этим людишкам. И тогда мы сможем сделать с ними все, что захотим. Ты хорошо придумала. Ты хорошо придумала. Не глупый, я у тебя совет. Вот ты и принесешь мне эту птицу сюда. Но я... Пошли, старая ведьма! По делам задал тебе трёпку этот турком покатить. Ступай! Ступай! Без птицы счастья не возвращайся! Жалкое ничтожество! Бегу. Мои поля будут тут плодоносить! Мои стада будут точнее! Надихала? Куда идешь? Добрая девушка. Иду я в лес за хворостом. А я охраняю птицу счастья, что находится на вершине башни согласия. Расскажи мне о птице счастья, которой ты и день, и ночь сторожишь. Предки наши построили птицу башню согласия, в которой деды наши решали все споры, примиряли умы и сердца. Отцы наши обрели птицу счастья, и с тех пор живем мы в мире, потому что свято бережем нашу хранительницу птицу, что находится на вершине башни согласия. Так завещали нам наши прадеды, ибо если потеряем ее, то воцарятся раздор и вражда между жителями нашего края. Удачи тебе в твоем благородном деле. Спасибо тебе, добрая девушка.
Видимо, из далеких ты мест. Как ты догадался, добрый молодец? В наших краях никто и никогда не оставит своих престарелых родителей, родственников, соседей и даже дальних знакомых в беде. Всегда окажут почет и уважение путнику, накормят его. И ты садись со мной, да отведай все, что есть у меня. Нет у меня зубов, чтобы отведать этот хлеб. Добрый молодец, принеси мне водицы из родника. Ах, не дам умереть, бедной старухе. Не могу я отлучиться с этого места, бабушка. А что так? Охраняю я птицу счастья, что находится на вершине башни Согласия. Да ты, добрый молодец, за это не бойся. Я присмотрю, а если что, позову тебя на помощь. Да и дело-то принести бедной старухе водицы из родника. Ну хорошо, бабушка, будь по-твоему. Стереги птицу, а я мигом обернусь. Я быстро. Иди. Иди, добрый молодец, а я постерегу. О, горе мне! Горе! Как же я сразу не догадался, что эта злая Ешем обернулась жалкой старухой, чтобы похитить ее. Горе мне! Горе! Что случилось? Горе случилось! Что случилось, сынок? Да что? Горе! О, горе! Отец, горе! О, горе нам! Подождем. Слышала? Подожду. Да слышала я шум, да крик. Видно, Горе. беда настала. Горе! Похитили птицу счастья! О, горе! Она своим пением охраняла нас от беды и невзгод. Что же теперь будет? Да, беззащитным мы стали перед врагами нашего селения. Защищала она своими крыльями. Да, защищала. О, горе, да, горе, сынок. Что же теперь с нами-то будет? Не время нам горевать, Да. не время думать о грядущих бедах. Надо мне идти и вернуть в наш край птицу счастья. Вот они, слова настоящего мужчины. Только где ты найдешь Ешек, сынок? Всем известно, что она первый слуга нашего злейшего врага Вампала. Тот был. Не ходи ты туда. Пропадешь ты, как пропали отец и мать, повстречавшись с этим страшным папой. Нет, Боюсь, одни мы останемся. нет, идти мне надо. Идти, сын. Только как мне найти логово Вампала? А слышал я от отцов, что живет на высокой горе белый мудрец и знает все на свете. Ходили к нему люди в давние времена за советом, Ну да. и всем он помог своей мудростью. Спасибо, отец, за добрый совет. Пойду я. Удачи тебе, сын. Добрый путь тебе, сын мой. Сердце мое болит за тебя. Вернись живым. Как говорят старики, смерти боятся, героем не стать. Ищи, найдешь. Увидишь, найдешь.
Спасибо. До свидания, отец мой и мать. До свидания и ты, добрая девушка. Я верну птицу счастья в наши края.